Всем привет! Сегодня у нас вот такой вот Lenovo, это V560, который при подключении лабораторного блока питания на лабораторнике выводит 0,01 ампер. То есть как бы все нормально, но никак не реагирует ни на кнопку включения, ни на кнопку recovery, ни индикаторы. Индикаторы в принципе не должны светиться, потому что нет батарейки. Ага. Сейчас мы будем разбирать и смотреть, что у нас там в середине. Клиент сказал, что этот компьютер месяца 3 назад уже был у одного ремонтника, и он сказал, что он еще проживет месяцев 6. Конкретики не удалось добиться от клиента, но насколько я понял, я думаю, что это была проблема с чипсетом, так как он сказал, до того, как попасть к ремонтнику, компьютер включался, но не выводил на экран, то есть был черный экран. Но при этом все кулер работал, было слышно, что он как бы работает, но не включался. Ну, исходя из этого, делаю вывод, что это чипсет, и, наверное, он его либо продул, либо отреболил. Давайте посмотрим, что нас ждет в середине. Но эти модельки, конечно, отличаются своими 2001 мостами. Задние болты более длинные, чем остальные. Это на заметку.
Какое-то залитие было. Вот у нас болты материнской платы. Приподнимаем достаточно высоко для того, чтобы ее выдвинуть. Спускаем вниз. Ну что я вижу? Много пыли, но моста я не вижу. В принципе. Обязательно по цифрам раскручиваем 1, 2, 3. Паста есть, довольно-таки сухая. Так. Где коннектор? Ну что ж, давайте визуально посмотрим, что у нас имеется. Вот здесь какой-то хабчик у нас. Давайте замеряем батарейку. Батарейка у нас 3 вольта. Здесь все хорошо. Так. Здесь, чтобы снять, нужно потрудиться. Так, поэтому вот так, значит, вот так. Просто временно сейчас подкину для того, чтобы снять основные замеры. Что-то постелить. Да, вот 19 вольт присутствует. Давайте посмотрим, что у нас есть на плате. Так, это у нас
BIOS. На BIOS у нас полная тишина. Сейчас посмотрим, что у нас еще имеется. Так. Что у нас на дежурке? 3.5 есть. Это у нас контроллер. 18 приходит. Ну что ж, в этом случае я думаю уместно прошить BIOS. Для того, чтобы смотреть, что у нас дальше. Здесь у нас все нормально, 18 вольт. Здесь тоже 18. Так, ну, дальше, в принципе, на батарейку от 3.3, 3.3. Ну что ж, будем прошивать BIOS, по крайней мере буду искать. А пока останавливаю. Давайте подкинем кнопку питания, кнопку включения. Сделаем замер еще на кнопочке, что у нас. Так. Потребление 0,01, как бы в норме. Должен был бы включиться. Сейчас я проверю, что на кнопке. Вот там видно. Вот на кнопке 3.3. Вернее, не на самой кнопке. Давайте посмотрим на самой кнопке, что у нас имеется. Вот 3.3. Поэтому как бы должен был бы запуститься при нажатии, но ничего не происходит. Так, народ, давайте проверим наличие дежурных напряжений. Дежурку мы будем проверять. Это видно вот здесь под батареечкой есть у нас дросселя, на которых должно быть 3.3, 3.5 и 5 вольт. Сейчас проверим, если не вообще. Да, это на шимке. Так, ну вот, как мы можем наблюдать, ни на одном из дросселей нет никакой напруги. Почитал на форумах,
Оказывается, на этой платформе можно, наверное, отнести к типовухе слет флешки мультика. Это у нас BIOS, а это флешка мультика. Вот именно ее я сейчас буду выпаивать и пробовать прошивать. Потому что ни реакции на кнопки, ни дежурки, как вы видите, нет. Ну что ж, туда отключаем. Уже снимаем. Это пока мне не нужно. И будем выпаивать эту флешку для того, чтобы в дальнейшем прошить. Ссылочки опубликую, если все получится. Возьму РЗ. Флешка снята. Воды наберу. Есть. Так, вот мой программатор. Пока берем. Есть. Так, сейчас я подключу к компьютеру и перенесемся на компьютер. Так, вот мы уже на компьютере. Флешка подключена. Делаем идентификацию. Вот оно поняло, что это PM25LD 010. Читаем ее. Сохраняем на рабочем столе. Lenovo. Вот. Сделаем здесь. Напишу мой.
Сохраняем. Открываем новый. Опять же Lenovo. Вот. И Right. Программируем. Right arrow. Operation has aborted. Почему? Device blank check старт адрес. Так, давайте тогда сотрем с нее все. Окей. Опять же откроем. Выберем. Ну да. New. И прошьем. Ну вот, все. Все отлично. Опять переносимся на так, вот у нас все готово. Снимаем нашу флешку. Берем материнку назад. Вот у нас ключик. Долго включу. Быстрее будет. На всякий пожарный пройдусь еще по ножкам. Есть. Так, ну что ж, снова закидываем. Так, здесь все подключено. Идем опять блок питания. Потребление 0,01 и пробуем запустить. Да, пошел запуск. Сейчас я выключаю. А вам я покажу, где этот кулер. Подключил кулер в систему. Закончилась карточка в самый неподходящий момент. Я немножко освободил на место, но опять же может закончиться. Поэтому сейчас на скорую руку это все дело скручу. Так, чисто для пробы. Но меня ситуация уже обрадовала, потому что на лабораторнике я вижу, что запрыгало потребление. Это говорит только об одном, что он ожил. Как я уже сказал, я скину саму прошивку на Google Drive, кому надо, возьмите. Все-таки это, скорее всего, типовуха.
Блин. Есть. Так. Не вижу. Блин, такое солнце сегодня. Нифига не видно. Так, это все подключил. Давайте включаемся. И поехали. Вот лампочка загорелась. Давайте посмотрим, что у нас кулер закрутил. А вот вам и Lenovo. Есть. Блин, нифига ж не вижу. Что он там что-то говорит. Так, я выключаю, чтобы не перегрелось. Сейчас камеру немножко с другого ракурса, потому что не знаю, сняла, не сняла, блин. Ну вот я взял камеру в руки, еще раз запущу, так чтобы я был уверен точно, что видно. Вот Lenovo. И пошел процесс. Поэтому все-таки типа в ухо это слетела прошивка самого мультика. Надеюсь, кому-то помог. Ставим пальцы вверх, подписываемся на канал. Будет еще много интересных видео. Всем пока. До новых встреч.